Я сегодня после школы отвезла Миланчика, Адриан дома еще. Практически целую неделю оставляю его дома, чтобы хорошенько выздоровел. У него температуры тьфу-тьфу-тьфу нет, соплей тоже нет. Единственное, что вот кашляет. Быстренько забежала в Lidl, покупаю там всегда у них, вот начался уже сезон хурмы. Обожаю вот эту небольшую, она испанская, очень сладкая, очень вкусная. Это, наверное, уже третья коробочка, честно говоря, которую я покупаю. И я ее ем одна. У нас больше никто не любит хурму. Ну, как бы и как хотят. Не хотят, не надо. Дальше купила брокколи. Обожаю брокколи. Делаю либо в супы добавляю, либо когда рис готовлю, либо делаю в кляре. Тоже очень вкусно. Ну и на пару, конечно же. Покупаю перцы, еще у них такие длинные. Мне очень нравится, когда я делаю свою любимую пиццу. Ну и так вообще. Они не толстые, но вкусные. Огурчики появились маленькие, не было их уже. Но сейчас вот опять появились. Нам как раз с мужем надо доесть моцареллу. Покупаю всегда тоже в Лидле желтые киви. Они безумно сладкие. Милан их обожает, Адрианчик тоже. И каждое утро, я вам уже говорила, я даю какой-то фрукт, какой есть дома Милану. Либо яблоко, либо мандарины, вот сейчас уже тоже начались, либо киви. Он обожает. Поэтому я всегда покупаю 2 упаковки. Сейчас мальчики уже вдвоем их едят. Дальше купила в Лидле томатную пасту такую густую. Мне она нравится. Купила овсянку. Адриан очень любит овсянку и гречку. Просто обожает. Купила лук. Как бы я мясо не покупала в этот раз, чисто по овощам прошлась. Там у меня картофель, потому что сегодня на вечер будем делать мидии с картофелем фри. И купила еще черную редьку. Вот она выглядит. Зачем? Затем, что я сама начинаю подкашливать. И есть один очень хороший рецепт от кашля. Это когда вы срезаете вот часть черной редьки, да, делаете там углубление, то есть выскабливаете внутренность, да, вот, оставляете, ну, где-то, вот смотрите, вы его тут срезали, да, внутри выскоблили, получилось у вас такое, как углубление, несколько там сантиметров. Вы ставите ее, эту редьку, вот так, в холодильник, и она начинает, в холодильник, по-моему, она начинает пускать сок, то есть в этом углублении начинает образовываться сок. Вы потом этот сок смешиваете немножечко с медом, все, и просто ложечкой вот так вот пьете. Очень хорошо помогает при кашле. Я давно не делала этот рецепт. Но вот сейчас вспомнила, начинаю кашлять и думаю, сделаю. Кстати, еще хочу вам раскрыть один секрет француженок. Очень они любят употреблять для красоты и здоровья кожи, то они пьют такие вот капсулы, в которых внутри находится... Сейчас я посмотрю, как переводится на русский язык. Их можно, наверное, по 2 капсулы в день. Да. Я очень часто слышу от француженок, что они пьют эти капсулы курсами. То есть это масло, как бы, в принципе, мне кажется, навредить... Вряд ли им можно организму. Ну все надо делать, даже БАДы принимать очень аккуратно. Я уже не первый тоже курс делаю, покупаю, вернее, вот эти капсулы, и мне очень нравится. Вот честно, мне прям очень-очень нравится. Я сразу вижу, как у меня меняется состояние и кожи. Вернее, не меняется, а просто вот оно вот в хорошем состоянии находится и кожа, и ногти. Чередуя с вот этим тоже боже мой, морщинным комплексом. Он мне тоже очень нравится, но он стоит дороже, чем эти капсулы. И еще раз повторюсь, я пью не постоянно что-то. Я вообще БАДы практически не употребляю. Вот это единственное, что я использую. Масло вот это и вот эти вот такие штучки. Они очень-очень сладкие, но приходится пить. Мне тоже они нравятся. Вот курсом где-то 2 раза в год, не больше. И здесь их всего лишь 20 стикеров, то есть немного. Ребят, вот кто думает насчет того, чтобы делать ремонт, когда в доме маленькие детки? Я бы советовала вам этого не делать, потому что когда маленькие детки, конечно, возят машинками по мебели, по еще чему-нибудь, это как, я не знаю, как говорят, серпом по одному месту, смотрите, Адрианчик любит, знаете, когда я готовлю, брать какую-нибудь машинку и возить ее здесь, сюда, туда, туда. Вот я уже смотрю. Ободрал кусочек.
А я раньше же вообще была на этом всем зациклена, то есть у меня уборка, ни одной соринки, ни одной пылинки. Если был бы такой какой-то скол или что-то еще, я бы мужу сказала: все, меняем всю дверьку. Забрала Миланчика из школы. Хотела вам сказать, вот буквально сегодня услышала новости, что, во-первых, тест, раньше его результаты, как бы сказать, его можно было использовать в течение 72 часов, то есть предъявлять, да. Сейчас же это все сократили до 24, то есть тест действителен только 1 день. Вот, он, конечно же, уже платный у нас во Франции. И еще что хотела сказать, что, скорее всего, даже уже не скорее, придется 3-й раз нам делать прививку. По-моему, это все будет после 15 января, что-то такое. Потому что уже QR-коды у людей, у которых было всего 2 прививки, они не будут действительны без 3-й. Вот, по-моему, дело дойдет все-таки до детей с 5 лет до 12. Сейчас надо прививать всех, кто вот после 12. Но дойдет вроде и до, начиная с возраста 5 лет. Вот, это все, конечно, все не весело. И плюс самое ужасное, ну не самое ужасное, одно из ужасных, это все ужасные новости, что сейчас, Милан, ты еще не слышал даже, появился какой-то новый вид вот этой вот гадости в Африке. Какой-то огромный процент заражаемости, не знаю, как это сказать правильно. То есть разносится очень быстро, передается очень быстро. Вот. И неизвестно вот это все, что мы делаем сейчас, я имею в виду прививки, имеют ли они какую-то защиту против нового вот этого вида. Ну, поняли, я так все сокращаю, вуалирую, потому что YouTube блокирует. Когда начинаешь немножечко конкретнее объяснять, употреблять слова, термины, то все, сразу видео блокируется. Такие вот невеселые новости. Ждешь как-то уже праздников, Нового года, потому что Новый год — это всегда какие-то новые ожидания, желания, надежды. И кажется, что вот наступит Новый год, и забудем мы про эту бяку. Миланчик, ты что ищешь? Нет, я просто танк. А, танк? Ты показывал в школе танк? Да. Что сказали? Всем понравилось. Я рассказал, сколько нет было. А это тебе папа рассказал, да? Да, и я потом забыл, посмотрел под танком, было написано Траншвит. Траншвит. А где мы его купили, этот танк? Помнишь, на рынке возле игры, который мы проезжали? А, на рынке, точно. У дяди, да? Да. Кажется, да, да. Дядя первый. Точно. Ты все помнишь, мальчик. Молодец. Вот так, ну, не грустим, не отчаиваемся, некогда. Надеемся, что Мам, и знаешь все что? образуется. Короче, у нас сегодня на ужин, как вы поняли, будет фрит и мидии. Мидии в Нормандии недорогие, так что, опять же, прошу не ненавидеть меня. Не забывайте, что мы живем в Нормандии, и здесь морепродукты более чем доступны. То есть это не что-то, не какие-то изыски. Сегодня буду готовить фрит в новом аппарате. Это фритюрница от марки Tefal. Мне ее дали в подарок. Как раз получилось хорошо, потому что, помните, у меня была... Подожди, Милан, это фритюрница без масла, и она у меня сломалась, аэрогриль. Да? Муж сказал, что больше не будем покупать аэрогриль, потому что не такой вкус у картошки, как обычно. В общем, будем пользоваться вот такой. Так она выглядит. Ну и сегодня попробуем. Смотри, Милан, даже можно чипсы делать, видишь? Да. Чипсы, все что угодно. Овощи. Брокколи, да, такие как раз я люблю. И что здесь хорошо, здесь есть вот такое ситечко, то есть можно масло процеживать, и оно без остается всякой там гари. Так, появился шеф-повар. Сейчас мы их промоем под водой. Те ракушки, которые открыты, ты их в сторону откладываешь.
Et la crème? Oula, non. Regarde, tu vois, celle-là vient de s'ouvrir. Oh. Pareil, regarde. Давай. Bon appétit, Милан. Спасибо. Тебе тоже. Bon appétit, mon fils. Ты ешь, доставай их этими, да. Папу сними. Мы снова с малышами пришли в библиотеку. Как она мне здесь нравится, тут такая атмосфера чудесная. Можно кофе попить. И, кстати, они здесь проводят праздники детские. Можно даже день рождения справить. И я хочу узнать, как это будет. Хочу Миланчику заказать. Такая красота. Сумки. Осторожно, месье. Смотри. Это что, карандаши? Вау, да. Карандаши. Свечи. Там выставка, потом сходим. И там для взрослых. А здесь, вот видишь, такая классная вообще библиотека, так сделали. Видите, это вот детский этаж. Сейчас мы туда идем. Здесь, кстати, проходит выставка импрессионистов. Но я, скорее всего, приду, но без них уже, без ребят. Отвезу их в школу когда-нибудь, когда получится, и приеду. Здесь все находится в общем доступе. Можно брать, выдвигать полки, игры доставать. В общем, делать практически все, что хотите. Слушать музыку. А, про тракторы почитать ему, да. Давай, почитай. Можно книги читать, играть в игры. Можно даже... Там есть зал, видите, вот этот вот, где шторки, мы там были уже, я снимала. Там можно выбрать себе мультик и посмотреть его. Правда, Милян? Мы нашли книгу, где одни тракторы. Это мечта Адрианчика. Трактор. А вот смотри еще какой. Боже мой. Какие они красивые. Правда, Адрианчик, скажи? Я же так мечтал. Смотрите, книга реально одни, написано тракторы. А вот этот вообще, правда, этот очень красивый. Да, трактор. Держите вам. Милан, тебе горячий шоколад? Да. Кстати, подожди, Милан, дай покажу. Ложечки, смотрите, деревянные. Одноразовые. Аккуратно, только чтобы шоколад он не взял, он горячий, Милан.